Когда человек сталкивается с большим количеством негативных эмоций, переживаний, когда что-то не складывается, когда потихонечку мучает тревожность, когда есть где-то депрессивные, некоторые находят в себе силы, берутся за дело, меняют стиль жизни, пытаются добиться новых результатов, делают планы, делают проекты и выходят. Но это, к сожалению, единица. Большинство пытается что-то сделать, да, вот хорошо подтолкнула наша вот эта вот история с ковидом. От а помывка еще разочек руки, чтобы точно не заразиться. Потом это превращается в навязчивость, мытье рук становится там 15, 20, 40, 80 раз в день. А потом я же взялся за ручку, да, помою еще, так, за ручку я взялся левой рукой, а это плохая примета, я попробую взяться правой рукой. Потом вышел на улицу, да, стоп, я же не выключил утюг. Возвращается домой, понимает человек, что утюг он не включал последний месяц, но тем не менее он может возвратиться и два, и три, и четыре раза, проверять утюг, закрыли ли форточку, выключили ли воду. То есть это начинается повторение каких-то поступков, которые плавно переходят в ритуалы. Это крайне неприятная, крайне опасная штука, потому что она имеет тенденцию к максимальному развитию. Я ни раз, ни два, ни восемь, ни тысячу видел людей, которые настолько входили в ритуалы, то есть каждый требует постоянного развития, что человек мог неделю не вставать с кровати, потому что не мог определяться, какую ногу ему спустить, первую, вторую, какой коснуться пола. И он просто не мог находиться нигде, кроме как в кровати. Ну и в кровати ему было некомфортно, потому что он не мог выполнять свои другие ритуалы, там, мыть рук. Ну и да, это разрушительное состояние, которое действительно не дает жить. Поэтому, если вы замечаете за собой, что у вас появляются какие-то... Маленькие странности, маленькие особенности. Вот обязательно вот надо э, левой рукой и левую ноздрю потрогать, иначе будет день неудачный. Это уже повод задуматься и, скорее всего, обратиться к специалистам. Обращайтесь к нам, поможем.